Наливай, барменша. Где ты нахрен пропадал? В больнице, наверное, свалился пьяным в реку и оказался в озере Мичиган. Уже забыл? Нет! Сукин ты сын. Ты сбросил меня. Семейное собрание. Что это? Столько вам нужно платить каждый месяц, если хотите жить здесь. Откуда я буду брать по $375? Мне плевать. Эти люди меня тоже сильно раздражают. Я тебя прекрасно понимаю. Нет, не понимаешь. Думаешь, я не понимаю, какие уроды галагеры? Я алкоголик, но у меня есть правило. Не пить до 7 вечера. Не пить на пустой желудок. Начинаешь напоминать мне его. Вы даже не пытались найти меня, пока я валялся в больнице. Целый месяц. Мы надеялись, что ты мертв. Мне нужна новая семья галагеров. Новый Карл, новая Дебби. Я мальчик. Правда? Сходи постригись. Ты одна? Да. Новая Фиона. Все средства хороши в любви. Мы так и не поговорили о том, что произошло на свадьбе. Потому что нечего обсуждать. Войне. Мои американские кореши. А ну-ка, живо иди домой. Я ищу работников, готовых помочь с перепланировкой моего дома. Фрэнк? Забей на него. И Галагера. Она ворует. Прошу, не звоните в полицию. Чувак, как дела? У моей дочки из-за тебя понос, говнюк чертов. Карл, беги! Последние 10 лет я заботилась обо всех галагерах в этом доме, кроме одного. С меня хватит. Я сделал тебе одолжение. Я спас тебя от гепатита. Выбирай, тебе кирку или молот? Мне молот. Спокойной ночи. Спокойной ночи, папа. Тебе сделать по-быстрому минет? Это... Ну, это уж слишком. Бесстыжие. Седьмой сезон на ideafilm.biz.